ноги. Мирош, ты сколько пузырей поймал? Сколько пузырей поймал? Много? Отважным жителям все по зубам. Дай 5 или лап. Привет всем друзьям. Дай 5 или лап. Команде из котик, овчарка немецкая. Знакомьтесь, собака. Полицейский берется за руль и мчится вперед, чтобы спасти от беды весь народ. Воздушный спасатель, ее имя Скай. Спасает всегда, крепкий лишь пустой. Очки надевает, небо зовет. На вертолете совершает полет. Приехали! Итак, мы приехали на станцию Хлопалкино. Покажите, как умеете хлопать. Готовы отправиться дальше? По вагончикам! Ту-ту!